И снова здравствуйте. Значит, вместе с пилкой, на которой я делала обзор уже, я показываю вам распаковочку секатора Finland. Производство Тайвань. Секатор пришел в одной упаковке с пилкой, то есть не показываю вам второй раз. Обычная пленочка, обычная картонная упаковка. Вот так выглядит сам секатор. Это секатор с храповым механизмом. Сейчас мы его откроем и посмотрим, что же это означает, храповый механизм. Как описали нам на сайте производителя и на сайте розетки, что это очень удобно для пилки деревьев. Также в секатора, заметьте, есть вот такое вот крепление, которое очень удобно, чтобы секатор не расстегивался, если нам не надо им пользоваться. Так, ну что я могу сказать, ручки приятные, не знаю, что это за металл, надеюсь, он будет прочным. Эта ручка слегка, непонятно, то ли прорезинена, то ли засиликонена, то есть, чтобы антискользящий эффект. Здесь, видимо, стоит стопор. Значит, сейчас попробуем с вами попилить, откусывать веточку с храповым механизмом. О, смотрите, друзья, замечательно. То есть никаких усилий. Спокойно, легкими движениями руки. Раз. И откусили. Срез хороший, чистый. Сейчас посмотрим на листике бумаги. Говорят, что не должно быть закусывания бумаги. Сейчас узнаем. В фирменном секаторе не должно быть закусывания бумаги. Но это не наш случай. Как вы сами видите, бумагу, ну так, можно сказать, режет, можно сказать, жует. Кому как больше нравится. Посмотрим сейчас на другой палочке. О, здесь уже чуть сложнее пошло. Но тоже все получается. Видите, надо сделать до щелчка. Раз щелчок, два щелчок. И прекрасный чистый срез получается. Значит, розетка доставила очень быстро товар. Единственное, что смутило меня при доставке, что гарантийного талона на него не было. То есть секатор с храповым механизмом пришел очень быстро, в течение 2 дней. Очень хорошая, здесь написано, гарантия 2 года. Единственный минус, что в упаковке не было гарантийного талона. А так, спасибо розетке за доставку и за секатор. Надеюсь, он нас будет радовать долгие годы. Всем спасибо.